ученик 8 А класса совхоза средней школы Салат Расов. Предлагаю вашему вниманию трейлер по рассказу Константина Паустовского «Телеграмма». Константин Паустовский – русский писатель, известный своими рассказами о природе для детей. У каждого из нас есть своя любимая книга, свой любимый рассказ. Вот и мне нравятся рассказы Константина Паустовского. В свободное время я продолжаю заниматься своими увлечениями чтением. Константин Паустовский – русский писатель, известный своими рассказами о природе для детей. Константин Григорьевич Паустовский родился в Москве 31 мая 1892 года. Учился в Первой Киевской гимназии, после поступил на историко-филологический факультет Киевского университета. Судьба часто забрасывала русского писателя то в Киев, то в Москву. В начале Великой Отечественной войны он был военным корреспондентом и трижды был номинирован на Нобелевскую премию по литературе. Очередной раз прочитав рассказ «Телеграмма», хотелось бы сказать, что автор с особым чувством писал свой рассказ. Само произведение невероятно грустное и печальное. При этом же оно поучительное, заставляет задуматься о своем поведении и о своей жизни. Ненаглядная моя, писала Катерина Петровна, зиму эту я не переживу. Приезжай хоть на день, дай поглядеть на тебя, подержать твои руки. Стара я стала и слаба, до того, что тяжело мне не то, что ходить, даже сидеть и лежать. Смерть забыла ко мне дорогу, сад сохнет, совсем уже не тот, да я его и не вижу. Нынче осень плохая, так тяжело, вся жизнь, кажется, не была такая длинная, как одна эта осень. Действительно, рассказ был написан под впечатлением от встречи с реальным человеком Катериной Петровной, которая одиноко переживала свою старость. Она доживала свой век в старом доме, построенном ее отцом, известным художником. Дом был, как говорила Катерина Петровна, мемориальный. Катерина Петровна жила в селе Заборье. Она уже была слаба. Со здоровьем дела были плохи. Единственная ее дочь Настя живет в Ленинграде и работает там без перерыва. С матерью она не виделась уже как 3 года. Однажды к Насте приходит телеграмма от Катерины Петровны. В телеграмме Катерина Петровна зовет к себе в гости Настю. Они ведь так давно не виделись, но Настя была очень занята, да и работы было полно. Ведь вся работа проходила через Настины руки. Время шло, и Катерине Петровне с каждым днем становилось все тяжелее дышать. Единственная ее мечта – хоть на минуту увидеть Настю в последний раз. Пусть будет минута, но в этой минуте она успеет почувствовать запах ее аромата, увидеть ее лучезарно-голубые глаза, наполненные ярким светом. Но успеет ли она прийти к своей матери? Встретятся ли они после долгой разлуки? Несложно догадаться, какой смысл у этого произведения. Цените свою жизнь. Будь бережен со своим временем. Относись с любовью к своим родным и близким тебе людям. Возможно, и Настя уделяла слишком много времени своей работе и забывала о том, что где-то на другом конце ее тоже кто-то ждет. Исходя из этого, можно сделать вывод, что рассказ «Телеграмма» несет в себе ценность, призывает нас беречь наших родителей и просто близких людей. Я рекомендую вам прочитать рассказ Константина Паустовского «Телеграмма».